Всем привет, вы на канале Игрокал, и да, давно меня не было. Да, меня уже сразу встречает реклама. Поиграем мы в игру Snow Storm Super Hero. Рекламы здесь дофига, а я выключил инет, но ее дофига. И я сразу, можно заметить, то что она похожа очень сильно на, как его звали-то, Black Hole Man, Человек в черную дыру. Ну, в основном такие вот игры, они похожи всегда. Иногда разные по менюшкам, но это если они постараются над своей игрой, вот разрабы. Опять банкомат, да. Это, кстати, возможно, это одни и те же разрабы. Супергерой, снег, шторм. Что вам об этом говорит? То, что здание все во льду, значит, мы тут постарались. А квесты брать можно? Квесты брать можно. В какой-то игре мы там играли, там был Человек-паук желтый, я не помню, как она называлась. Там вроде были эти значки насчет квеста, но их взять нельзя было. Сразу 500 баксов дали. Гироскутеры всякие. Что? Я не хочу... Чё? Он может прыгать. Допрыгался. Меня сбила скорая помощь. Он может прыгать, он может бить, он может заморозить кого-то этим. Опять же, лагает, не пойдет. Он может замораживать, нифига себе. Ну, давай, к примеру. И он может цепляться к стенам. То есть он... И у него энергия кончилась, ясно. Он может разбиться. Я просто заморозил людей, а вы их сбили, и они умерли. Это кто из нас злодей? Кстати, я похож на злодея. Я вообще выгляжу, не знаю как. Это вообще очень странно. Он так странно выглядит. Мне кажется, он заслужил смерти. Не знаю почему. Нифига себе копы. Опять мертвых. Ты проиграла почему-то. Зачем нанимать таких плохих переводчиков? Где то место, где было два чувака, которые хотели дать нам квест? Полиция. Я даже не могу, наверное, в настройках графику понизить. То есть, если вверх смотреть, то вообще не так сильно лагает. Если вниз смотреть, то пофиг. Давайте возьмем квест у этого чувака. Так, задание. Иди и собери. Что-то мне пришло. Собери потерянные деньги на свалке. Да, по-моему, это шаблон есть такой. Не знаю, вот мы точно такой же уже делали, и вы должны об этом помнить. В Человеке черная дыра мы такое делали. И, видимо, вот для игр таких вот дали такой шаблон, где будет и хриплый, и вот такое вот начальное же задание, типа собери деньги на мусорке. Эти игры похожи, это одно и то же, просто супергерой другой, и какое-нибудь там оружие другое, и суперспособности тоже там другие. Ну и выглядит он по-другому. Типа, да. Игра называется по-другому. Ледышка. Вот буду смотреть вверх и бежать, потому что вот лагает жестко. Лагает жестко.
Если что, вы смотрите этот ролик, это не у вас лагает, это лагает у меня. Это я всегда буду так говорить. Во, робот. Классно. В Black Hole Man там тоже вроде там стоял робот, но я его не нашел. Что с моим горлом? Он, интересно, летать умеет? Опять найти деньги на свалке. Ясно. Выполняю такое задание и нашел пистолет. Типа, ну чё бы нет. Окей, я выполнил задание. Но я там кое-что еще такое интересненькое увидел. Помимо робота. Ой, господи. Ты точно не очень высоко... Ясно. Фига себе, там шоссе какое-то. О, это что, тайный выход? Или кому-то было лень делать забор? Что? Почему пройти-то нельзя? Хотя бы на... Хотя на этих... Блин, над этими играми не работают. Чё тут удивляться? Только квест один и тот же могут дать. Да роботов напихать, чтобы весело было. Типа это... Песочница, развлеки себя сам. Во-во-во, то же самое. Вот это вот. Танк. Ну, по виду такой необычный танк. Так, поедем на квест. Возвращайся к Лайке. Хоть его звали Хриплый, всем плевать. Теперь его зовут Лайка. Живите с этим. Господи, что? Хотя бы закон оставили, типа закон. Что-то подобное есть, но это закон. Полиция. Минус дерево. Нормально. Мусорка. Собьем ее. То ощущение, когда мусорка мощнее, чем дерево. Чё? Нормальная такая мусорка. Вы знаете, все такие модные, да? И что я, кстати, еще заметил? Как вылезти из этого танка? Вы посмотрите на кнопку выстрела. Кнопка, где нужно вылезти из танка, находится в выстреле. Как из него вылезти? Я из него не вылезу. Из танка я вылез, задание выполнил. Только все равно не понимаю, что здесь происходит, потому что... Мертвых. Потому что мертвых. Я ничего не понимаю, потому что мертвых. Я не хочу задерживаться в этой игре надолго, поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. И опять же говорю, не намекаю, но намекаю, то что можете написать любую игру в комментариях и напишите желательно, в какую рубрику это отнести. В кал, то есть в игрокал или игрокласс. Всем пока.